Игорь Где? Корнилов наш модный, один из самых модных а, певцов на сегодняшний день на нашей эстраде. Это он доказывает постоянно своим внешним видом и выглядит как настоящий кусар нашего российского шоу бизнеса. Здравствуй, Игорь. Здравствуй, Сергей. Ты только что от евреев я знаю. Да, с тель авива Полтора часа как приземлился на родной земле. Так тянуло. Как там? Хотя там? Там тепло, хорошо. Евреи везде гуляют, ну израильтяне по-доброму. Ну что ж, это здорово. Хорошо. Душевно, гостеприимно, мне это понравилось. Здорово, потому что да, потому что ты видишь, наверное, с концертом. Нет. Но попытался познакомиться с местным шоу-бизнесом. Анна Резниковой познакомились, решили дуэт записать даже. О, прекрасно. Да. Но мы здесь по другому поводу. Да. Мы здесь нет. а двойном мероприятии значит канал ля минор это первое да. поздравляй а, любимый канал ля минор открытие сезона очень важная вещь И мне приятно что наконец оказался в рядах не только поклонников, но участников ваших прекрасных телепередач с вашим уважаемым ведущим Сергеем Гружевским. Марина, отдельное почтение. Надеюсь, что наша дружба и творчество будет совместно продолжаться. И Серегу я с собой хочу взять. До этого спить. Да, отлично, мы споем, а у Тани Морозовой тоже день рождения. А, Танюшечка, а, вот сейчас, кстати, была возможность тебя увидеть. Сейчас нет ее да, с нами. Да. А, поздравить. Для меня неожиданность, поэтому приятно, что здесь два праздника. Я уже поздравил. Но... Так получилось без букета, потому что не в курсе был. Он говорит, как ты не знал? Я говорю, потому что был не здесь. Ну, соответственно, мои поздравления творческих побед и весны в сердце. Это необходимо красивой женщине и творческому человеку. Так. Да, отлично. А скажи, если бы тебе дали карандаш и просили нарисовать Татьяну Морозова, с какой части тела ты начал бы ее рисовать? С рук. Еще один обманщик. Руслов, Еще да, да, один обманщик да, да. Таня про твой IQ сказал только Алексей Глызин. И то в форме. IQ Я в форме. бы нарисовал ее глаза. Обманщик, друзья мои. Лучший обманщик. Ну, глаза разные бывают. Мужчины куда смотрят всегда? Глаза. То есть, А, то есть, э, ну, смотри, мне. для глаза. того, чтобы нарисовать э, портрет Татьяны Морозовой, э, э, Игорь Корнилов нарисовал бы глаза мужчины, который смотрит на Татьяну Морозову. Точно. Да? Да, Отлично. Да, да, да. Игорь Корнилов сегодня здесь, в Корстоне. Сергей Мудров. До новых встреч.